Ты был не самым популярным ребенком в школе, Да. что ты много Меня булили, да, жестко булили. что ты много плакал и боялся смерти. Ну это еще, да. Да, и я помню, что ты мне рассказывал, мы с тобой как-то раз гуляли, ты мне рассказывал, что это чуть ли там не то, что привело тебя вообще к идее заняться темой образования и так далее. Да. И я хочу, чтобы ты об этом рассказал, потому что это, по сути, в основе вообще всего изначально лежало. Да, все так. Меня почему-то в детстве очень сильно пугала смерть, ну и до сих пор пугает. Я помню, когда мне исполнилось 6 лет, я где-то в радио услышал, что мужчины в среднем в России живут 60 лет. Я такой, мне 5 лет, значит, я прожил 1/12 часть жизни. 6 лет, 1/10. Думаю, ничего себе, как быстро все меняется.